Сначала утонут города. Океаны разрастутся, превратятся в колоссальный кулак. Сотрут все здания и всех людей в песок. И утянут все в воду. Со всеми вами явно что-то не так, если вы в это верите. Затем разразится ужасная чума. Люди будут корчиться от жара, а слизь заполнит их легкие. Это психоз. Бред сумасшедшего. Ты к врачу ходил? Отпусти нас, и мы тебе поможем. Небеса упадут и рухнут на землю, словно куски стекла. Пальцы Бога опалят нашу землю. И на человечество спустится бесконечная тьма. Тебе помощь нужна. Вот что произойдет.